Привет! Привет! Сегодня мы с моей подружкой, опять-таки с моей подружкой, расскажем о Клаудин. Клаудин Вульф. Дочь оборотня. Возраст 15 лет. Убийственный стиль. У меня безупречный стиль и практичный. Уверенный подход к жизни, а еще я сногсшибательная, высокомерная и полностью преданная моим друзьям. Тайная слабость. У меня волосы просто реклама для любого шампуня. И это только волосы на ногах. Выщипывание и бритье отнимают много сил и времени. На это недорогая цена. За счастье выглядеть сногсшибательно. Любимый цвет золотой. И это единственный вопрос, по которому Клео Денайл сходится. Любимый, да, бифштекс с кровью. Больная мозгов. Ужасно, что в одной школе учатся сразу столько моих братьев и сестер. Они меня вечно раздражают, ставят мне неловкое положение, не знают, как мной управлять, да еще Клео Денайл. Любимое занятие – ходить по магазинам и заигрывать с мальчишками. Животное, полумесяц, страшно славный котенок, такой же пушистый, как и я. Любимый предмет – экономика. В будущем я планирую основать собственную империю моды, поэтому возможно знать не только все о моде, но и все об экономике. Самый нелюбимый предмет – физкультура, потому что мне не разрешают ходить на физкультуру в моих босоножках на платформах. Вот так, это было все Клаудин Вульф. Подписывайтесь на мой канал, ставьте в избранное. Пока-пока! Пока!